Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас 35-й дорез. Как вы все можете слышать, задиры брякают. Причем, судя по всему, не один поршень, там пара, как минимум, сильно задратый. Пробег у нас 202 тысячи, полный привод, автомат. Год у нас 2012. Ну, в общем, все как обычно, все как у всех. Давайте будем разбирать, дефектовать, что надо делать, что надо менять. По головке определяться. Многие ребята даже головки вообще не трогают, не делают. Заменили сальники, что там попритирали и поставили на место. Ширина фаски их не интересует, они даже не знают, что такое ширина фаски. И седла их не интересует состояние. Посмотрели, притерли клапан, ага, вроде везде шоркать, но естественно клапан будет везде по кругу шоркать, но само это седло, оно вот такое может быть волнами идти. Где-то плохого бензина, тем более машина на газу хапанула, то это неизбежно. Поэтому люди просто заменили сальники, подтерли что-то там и все, и собрали. Шарошить, фаски снимать, это не для них. Ну, как бы направляющие смотреть тоже хрен бы с ними, как говорится. Так делать не надо. Надо обязательно смотреть. Головка тоже немаловажный аспект в ремонте двигателя. Так, ну что, приступаем к работе. Машинку разбираем. Так, вроде бы ничего нигде не скрывалось. Фишки, защелки, шланги целые. По навесному ремень под замену. Обгонная муфта под замену. Два ролика под замену идут. Больше ничего мы здесь не обнаружили. ГРМ наполовину натяжитель вышел. Менять будем. То есть вытянуло его все это дело. Так, сейчас убираем распредвалы. Достаем клапана ВВТ, сеточки. Смотрим на их целостность. Дай бог, чтобы они были целые. И, в принципе, изымаем головку. Наблюдаем, что там у нас по цилиндрам происходит. Как-то так, план работы рассказал дальнейший. Приступаем. ГБЦ сняли. Распредвалы более-менее живые. Небольшие потертости есть, но ничего страшного. Зачем-то снимался корпус термостата. Стоит новая прокладка термостата, говорю, этого помпы корпус снимался. Не знаю зачем. Ну, что-то там делалось. Задраты. Тут уже антифриз набежал. Сейчас достанем, посмотрим, разберем. Задиры довольно-таки хорошие. Так, приступаем к демонтажу блока. Осталось два болта у нас. Бублик у нас отвернутый, снизу отворачивали его. В принципе, все, достаем, смотрим. Машинка у нас полностью разобрана. Все лежит на столе. Маленечко отмыли, помыли его. Первый, второй, третий, четвертый. Ну, как я говорил, слышно было два. Это у нас второй и третий больше всего. Стучали, бренчали. По цилиндрам, в принципе, все понятно. Делаем без вопросов. Линейка лекальная, посмотрели плоскости. Провалы по центру и провал вот эта часть завалена. Будем фрезеровать. Соток 6-7 с него снимется. Колено идеально в размере. Вопросов к нему не имеется. Кольца. Ну, поршня вот так вот выглядит у нас как первый. Кольца загаженные, залегшие и так далее. И так далее. Второй. На бока же начал класть его. Четвертый. Примерно как первый. И третий примерно как второй. Чуть получше. Вкладыши, естественно, все под замену идут у нас. Так, ну что. Сейчас головку рассухарим, посмотрим на клапана, на раковины глубокие, нет седла, в каком состоянии. Шарошить или только притирать. Ну, скорее всего, шарошить, такой пробег. Шарошить, до фаски снимать, после этого только притирать. Ну, естественно, клапана чистить в станке. А там уже, может, возможно, и клапана придется менять. Выставлять взоры, сальники менять. Это по умолчанию. Так, ну что. На этом пока все. Сейчас будем все составлять список работ, запчастей, согласовывать и делать. Снова всем здравствуйте, ребята. Пришло время собирать у нас белого 35-го. Все готово. Блок у нас загильзованный. Сделана фреза. Свежий красивый хон. Отверстие под масло форсунки на резьбе. Здесь также все чисто. Поддон мытые лежат. Колено сейчас моем очистителями спиртовыми. Промываем, продуваем. Особенно храповик датчика коленвала. Там очень много стружки купится. Все это надо хорошо промыть, продуть. Естественно, масляные каналы. Потом будем заниматься подбором вкладышей. Бугеля уже отмыли. Сейчас шатуны мойку отмываем. Перепрессовываем поршня. Если они садятся на горячую, аккуратно шейку шатуна не перегревать, дабы палец потом где-нибудь не выпал у вас. По коренным 3 сотки зазор нас интересует шатун, и самые полные будут браться там в районе будет 5-5,5. По поршня автовод 3-4-5 соток зазор. Кольца оригинал Корея
Проверяем в замках обязательно, зазоры промеряем, чтобы там было 2,5 десятки, если меньше, то торцы подтачиваем натилем алмазным. Маленький зазор при хорошем нагреве может в круг цилиндр вас поцарапать, задрать, грубо говоря. Так, ну что, в принципе все, давайте будем приступать к сборке. Ну что, блок у нас собран, готов к монтажу на автомобиль. Все вращается идеально, насосу масляного вопросов нет, на свежем масле все это дело собрали. Никаких царапинок, ничего, свежий, красивый хон. Вкладыши 0,3 сотки у нас корень. В районе 5-6 получились шатуны, самые полные шатуны, никуда ничего не потянуло. Сальник новый, задний коренной, в принципе все. Масло также прокачали. Сейчас снимаем гуся, ставим пластину для автомата и монтируем все это дело на автомобиль обратно. Работаем. Ребят, блок у нас установлен на автомобиль, здесь маленечко продули, промыли, было очень сильно грязно. Первый, четвертый вывели вверх, помпа стоит, промежуток стоит, датчик колена стоит, поверхность обезжирена, отверстия ГБЦ болтов, естественно, продуты при мойке, дабы там не было ни воды, ни стружки, иначе можно сломать блок или болт. ГБЦ у нас полностью капиталилось, шарошилось, фаски снимались. После этого все это дело притиралось, сальники менялись, зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск, фреза не потребовалась на головке, ГБЦ ровная, вопросов к ней нет, болты мобиловской смазкой, прокладку сейчас брызгаем клеем, слабые места промазываем герметиком и начинаем протягивать. Пока протягиваем, собираем правую сторону. На часок, в принципе, работа у нас здесь есть. Приступаем. Ну что, ГРМ установили, ГБЦ протянули, правую сторону собрали, по зазорам еще раз пробежался, все в норме. ГРМ полностью новый, башмаки, натяжитель, цепь, все оригинальное, клеймо имеется, цепь матовая, вопросов к ней нет. Обезжирена, передняя крышка также отмыта, обезжирена, заменили сальник, промазали герметиком, сейчас ставим ее, клапанная крышка и навесной. Столб мотора собрали, сейчас осталось его обвязать. И, в принципе, будем запускать через часок. Я думаю, все уже будет готово у нас. Нюансов никаких нет. Клапана, сеточки ВВТ промыли, продули, установили на место. Работаем. Ну что, машинка у нас полностью собрана. Масло антифриз залито. Антифриза больше уровня. Прокачает, идет дроссель мытый, воздушный. Минины был у клиента, но по навесному ролике муфта и ремень под замену. Вот только вот этот узел, наверное, 13, наверное, вышел. Оригинальный, корейский, естественно же. Вроде 13 или 14 тысяч. Общий ремонт совсем. То есть машину загнали, машину забрали. 168, что ли, тысяч там у клиента вышло. Сюда все включено в работы, все материалы, запчасти и так далее. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров в этом интервале замена масла, масляного фильтра. Потом раз в 7000 это все дело менять, не забывать. Не гуще 5.30, 5.20, 5.30, на зиму нулевка. Никакие 5.40, 5.50, 10.40 в эти моторы лить нельзя. Категорически, они гораздо шумнее, громче и гораздо меньше ваши кольца будут жить на таком масле. Когда машина приходит с Кореи, либо с Америки, прямо на крышке написано 5.20, 5.30, то есть никаких 5.40 я ни разу не видел, 10.40 тоже ни разу не видел, 5.50 не видел. Еще раз говорю, 5.30 максимум. По поводу марки масла, к сожалению, подсказывать я ничего не буду, не могу, потому как ничего, ни в чем не уверен. В наше время себе во все машины заливаю матюля, а тут уже, конечно, вам принимать решение, что заливать и какой фирмы. 95-й бензин, частота радиаторов, зимой хорошо прогревать перед поездкой, и все будет нормально. Давайте будем пробовать запускать. Первый запуск автомобиля. Так. Климат офф. Так, давление есть, аккумулятор есть. Ну, с Богом. Так. Машинка заработала. Давление пошло. Все хорошо, все тихо. Так. Сейчас будем греть до рабочей температуры, прогазовывать, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Все шланги, прокладки, сальники, все проверять. Пробег у нас 202 тысячи, полный привод, автомат. Цену сказал. Давайте послушаем и закончим с данной лялей корейской. Тихо, чинно, благородно. На этом можно заканчивать видео. Ребят, до новых встреч, до свидания. Пользуйтесь автомобилем вовремя, и все будет нормально.